Совершить кругосветное путешествие по стране под названием правила дорожного движения по всем правилам и законам нужно как можно раньше. Именно это и решили сделать педагоги, учащиеся на Рафаминской школе номер один. А выглядело это так. Несколько команд численностью 8 человек решали глобальные детские проблемы по правилам дорожного движения. В игровой форме, конечно. городом нет за, за городом дорог... Вопросы ребуса, несложной задачки пазла. Как догадаться, как додуматься, как действовать в предложенной ситуации на дороге. Ведь для принятия решения дается всего несколько минут. Пешу Пешу на Пешу. Запрещен. Пешу. запрещен, запрещен. И не важно, кто стал победителем, а кто проигравшим. Главное, что победителем в реальной жизни станет только тот, кто сохранит свою жизнь и жизнь человека на дороге. Елена Скрипко, Александр Мушкин, Нарфаминский телеканал.